Уважаемые родители, если вы отправляете на отдых своих детей, знайте, что теперь ребенка в поезд пустят с билетом и копией свидетельства о рождении. Счастливая пора, школьные каникулы в самом разгаре. Многие семьи едут в отпуск, кто-то отправляет своих детей к морю или в оздоровительные лагеря самостоятельно. Зачастую до места отдыха россияне добираются на поездах. С июня этого года изменился порядок проезда в поездах дальнего следования. Теперь вместо свидетельства о рождении детям до 14 лет для посадки в поезд можно предъявить его нотариально заверенную копию.